Добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Сейчас я вам покажу, как на телефоне ZTE Blade V10 изменить язык системы. Заходим в настройки, опускаемся в самый низ, нажимаем «Система», «Язык и ввод», «Языки», нажимаем «Добавить язык» и выбираем язык, который хотим добавить. Пускай это будет итальянский. И перетягиваем его на первое место. Как вы видите, язык изменился. Чтобы удалить язык, нажимаем «Дополнительное удалить», выбираем язык, нажимаем на корзинку и нажимаем «Ок». Как вы видите, язык был удален. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а также посещайте наш сайт hardreset.info. До скорых встреч!